Иисусе, премилосердный постника воздержание, Иисусе, пресладостный преподобных радование, Иисусе, пречистный девственных целомудрие, Иисусе, предвечный грешников спасение, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Видя вдовицу зельне плачущую, Господи, яко же бо тогда умилосердися Сына я, на погребение несомо воскресилыси, сице мне умилосердися, человеколюбче, и грехми умерщвлену мою душу, воскреси зовущую, аллилуйя. Подобно невидимому граду Китежу, чудесным образом укрытому от темных сил на дне озера, сохранялись в глубинах народной души вечные, нетленные духовные ценности. Свет внутренний озарял тьму внешнюю. Наступил рассвет, и люди вновь выходят на дорогу, ведущую к храму.